Всем привет! Вы на канале Александр Белла, и сегодня влог, да. Сейчас я иду на дополнительные по математике, а потом я поеду с родителями на шашлыки. У меня уже кончились дополнительные занятия, и я еду с мамой на шашлычок. Заехали с мамой в магазин, купили чипсы. Как думаете, идет мне такая улыбочка? Смотрите, какая тут красотища. Там вода. Я сюда не боюсь. Хотя... немножко страхово. Кто любит отдыхать на природе, ставьте лайки. Шпиц. Померанский. Хороший. Прям какую ванну. Не смейся на камеру. Смотрите, какая Леша, стесняша. Что ты гостишь? Смотрите. Прекращай. Я кидаю камушек. Сейчас будет салют из камушков. У меня еще есть камушки чуть-чуть. Салют. Итак, я провела смотреть. О, луна, смотрите, луна.